миром Божьим. На сегодняшний день вера и религия, она сосредоточилась на обрядах и традициях. И на сегодняшний день от апостольской церкви ничего не осталось. А апостольская церковь это как в деяниях, когда ежедневно пребывали в слове, проповедовали до края земли, и Бог прилагал каждый день спасаемых к церкви. На сегодняшний день от этого ничего не осталось. Пришло только без Божия и гонят на сегодняшний день пророков Божьих. И нет такой страны, где бы так происходило, гнали на пророков Божьих, и было бы все нормально в таких странах. в основном. потом происходят эпидемии, войны э, и так далее. И выход – это принимать Божьих людей в свою жизнь, каяться. Я в своей жизни нашел такую церковь, в которой есть результат и есть Бог. И я там начал формировать свою жизнь, поэтому подписывайся, я оставлю ссылку, если хочешь узнать истину Божью.